По улице шагает большой весенний кот. Глаза его сверкают, душа его поет. Ему щебечет птица, мурлычет ручеек. И ветер так резвится, как ласковый зверек. А скоро погремушки достанет первый гром и грохнет, как из пушки, сиреневым дождем. Вся улица проснется в сиреневом цвету, и каждый улыбнется весеннему коту. Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами будем лепить весеннего кота. Для работы нам потребуется воздушный пластилин разных цветов. У меня котик будет вот такой. Отщипываем небольшой кусочек и делаем два шарика. Один поменьше, другой побольше. Шарики соединяем, слегка расплющиваем и разглаживаем место соединения. У нас должна получиться фигура, похожая на грушу. Это будет туловище нашего котика. Из двух маленьких шариков делаем треугольнички. И прилепляем их сверху. Получились ушки. Раскатываем колбаску и делаем из нее хвостик. Делаем нашему котику глазки, носик, ротик и усы. Котик готов. Осталось его украсить цветами. Раскатываем тонкие зеленые колбаски. Это будут стебельки. Делаем травку и листики. При помощи стеки рисуем на листиках прожилки. Делаем цветочки, а какие они у вас будут, зависит от вашей фантазии. Наш весенний котик готов. Когда он полностью высохнет, из него можно сделать брелок или брошь, или просто украсить свою комнату. Надеюсь, у вас все получилось. Пока-пока, ребята! До новых встреч!